Всем хайшка, ребят, с вами я, Золотой Кот. Сегодня мы играем в Kingdom Wars. В прошлой серии мы, значит, прокачали почти всех персонажей. Вроде как я понимаю. Но вообще, похоже, нет. Я коплю, значит, не знаю на что. Но, наверное, я накоплю, значит, на этого каменного голема. Мы получили уже всех бойцов. И мы должны дойти до 75 уровня. Мы сейчас на 37. То начинаем по-быстрому. Так, значит, но все-таки не. Значит, надо, я знаю, что придумать. Надо будет тогда каждый раз лучников только высылать. Так, высылаем стрел. И ставьте это как свой хард будет. Просто. Наши лучники сейчас должны убить. Нет, не убьют. Почему у нас так? Почему у них вот и лучники часто, вот у них именно наших, они могут отталкивать очень часто. А когда наши стреляют, они вообще почти даже не могут даже столкнуть врага. Опаньки. Так, высылаем, значит, у нас самого сильного. Нифига, сколько они не сносят. Ну, вот хорошо, что у нас есть. АИК. Так, высылаем огнестрел. Сражаемся. Пипец. Я уже двоих могу выслать. Так, высылаем всадника. Уничтожаем. Высылаем отлично. Так, 4, даже 5 будет. Хотя надо будет больше сейчас поставить лучников, потому что они будут обстреливать врагов. Надеюсь. Ну нет. Такого не будет, как-то. Все, мы выиграли. По-быстрому. Ну это самое быстрое, когда я нажимал. Так, фрагмент лунного света. Простой получить. Я выключил, если что, кто не знал, почему я поставил на паузу. Я выключил интернет, чтобы не показывать рекламу. Мы продолжаем. Не думаю, что вам очень интересно. Так, 38 левел. Давай. Так, прокачиваем моста. Ждем Калашника. Кстати, а что так близко? Что хотите, чтобы мы сражались так близко? Блин, слишком много этих врагов. Чего? Это что? Как? Он еще и двоих атакует. А вот когда наши великаны атакуют, он вообще не может даже одного убить. Так, надо высылать снизу. И даму, кстати, мы забыли про даму. Потому что она очень небольшая. Они даже пробиться не могут. Изи тупо. Пипец. Изи тоже. Давайте избивать настрой. Вы чё? Чё за позор? Чё, миньонов и каждый будете бояться? Так. Раз. Великан идет. Берем славу лучников.
после всех. Быстрее. И, кстати, я заметил, что нам больше не нужна еда. Потому что у нас уже все герои, то это плюсик. В том, что нам не надо уже прокачивать увеличение еды. Просто заходим в замок. Так. И прокачиваем еду. Вот, увеличиваем нет, то вот, ускорение производства еды. Ебой. Чувствую себя непобедимым. Итак, здесь у нас сундук. Так. Пипец, смотрите, насколько быстро, он даже еще не успевает дойти, у меня уже 500. Калашник, быстрее. Ебой. Тупо. Раз, два, три. 3 ударов. Пипец, ребята, это будет немного жестко. Так, прокачиваем. Господи, как? Мне кажется, палашник намного сильнее, чем обычный как вот немножко так кажется. Кого я купил сейчас? Ё-моё, нафига я его купил? Так, быстрее, всадника. Копеечка. Я буду сейчас покупать всех тупо. Это мое самое лучшее тактика. Это моя самая лучшая тактика, которую я придумал. Так. Ну пока что это неплохо. Пипец. Да все, мы выиграли. Пипец. Изи просто. Так, что там опять было? Так, выбираем. Дайте угадаю. Самое высокое это право. Посередине маленькое, а слева среднее. 5000. Блин. Все вообще наоборот пошло. Ё-моё. Так, персонаж. Я замечу, что палачник у нас очень сильный, то я его буду прокачивать. Только его. Это просто какая-то имба. Так, и мы дошли до 40-го уровня. И босс. Так, будем прокачивать еду пока что. Пока они вот это дойдут, целая вечность почти пройдет. Что он мне делает, ребят? Я не могу перелистнуть, в чем прикол. Минус. Пошел вон. Не трогайте наши статуи. Вот не трогайте лучше, я вам так уж говорю. Вот долбаный великан. Копейщики должны все сделать. О, куда ты на тяжелого побежал? Чел, ты думал? Быстрее накапливался еда, быстрее. 500. Бой. Все, минус великан. Я берем так босса по-быстрому убиваем. Лучника, вот это тырмыр, вот это штырмыр. Не знаю, хоть что надо покупать, чтобы выиграть. Кто ты такой? Что ты такое? Пипец! Великана да Винчи. Так, он задержал. 800. Блин. 1000. Ебой. Фух. Что вы сделаете? Я вас сейчас вот так сделаю. Вы чё, докопались до меня? Лучник, в атаку. Нифига,
читерский, читерский вообще. А как я дальше буду играть? Потом. Как это будет выглядеть? Раз, два, три. Тупо. Вот нафиг, как? Надо покупать. Мне кажется, они уже сломают, когда он дойдет. Да. Даже не... Так, ура. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. А, то есть, как я понимаю, у нас больше не будет, да, новых бойцов? Да, у нас не будет новых бойцов. Так. Покачиваем, ждем. Медленнее. Потому что его не скамили. А он их скамил. Кино скам план возвращается. Ладно, все, ребят. Все, максимум. Господи. Он же постоянно бьет, даже не знаю, что такое пощада. О, второй калашник. Один почти калашником уничтожил статую. Повысил. Успел. 10 960. Нет, сколько я вообще. Бум-бум-бум-бум. Я сегодня так, мы пошли. Проходим еще. И сразу же нас высылают. Он мясника, можно сказать. Сейчас нас будут атаковать. Никто никогда не будет трогать нашего героя, который будет в наших сердцах. И что вы для меня этими лучниками добьетесь? Трогать. Изи просто. А почему наших не больше? Почему у них есть такие сильные, а у нас нет? В чем прикол? Ничего не плохо. Привет, Субмар. Ну а сейчас сдохнет, то вызываем нового. Как долго еда фармится вообще? Нафига такое делать физика? Во-первых, откуда мы добываем еды? Во-вторых, как мы можем разрушить просто замок? Это же логично. Потому что он же как бы... А, все, пофиг. Нажимаем. Клетки. Никогда, вроде как мне только один раз выпадала самая большая награда. Так, увеличивание силы стрелкового оружия. Нет. Увеличение денежной награды за прохождение уровня. Увеличение украденной у монстров еды. Вот это да. Мой выбор, ребят.
нафиг. 7. Надо будет тогда просто так заполошить. Что-то я уже совсем с тамом ошибся. Тогда бывает. Прожить было лишнее. Так, ребят. -1. Быстрого спавним. Где он у нас? Вот он, наш красавчик, прибежал, начинает бомбить. Ему не дали шоколадку. Так, второго надо заспавнить. Как говорится, много всадников не бывает. Ау, ладно. Господи, напишите в комментариях, пожалуйста. Вот, нормально у меня есть шутки. Мне кажется, я веду себя как дебил. Так, по-быстрому. Блин, ну это, мне кажется, самая мелочь. Самая маленькая. Ага, так. Угу. Усилить. И зачем я это сделал? Так, надо призу. Что надо? Ой, пофиг. Итак, ребят, мы он даже почти не мог завалить даже мелкого. А вот палашник с 3 ударов, чтобы убить одного тролля. Сейчас смотрите, тупо выходит тролли, и он с ними разбирается. Тупо, я даже ничего не делаю. Я не использую способность. Я ничего не делаю. Вот когда будет босс, кстати, когда конец уже будет, вот тогда я попробую воспользоваться как раз этой фигней. То есть слева способностями. Фух, чуть не нажал. Потому что у меня там была как там фигня в шоколаде. Так, у нас что получается? Мы самые крутые, да? Так, Слизь, иди ты помоги хотя бы. Покажи мне, что ты способен. Ты хоть и слабый, но ты... А, у тебя даже хп мало. Ну, конечно. А чего я ожидал, что ему нужно прокачиваться, что его прокачка стоит 8000 монет. Я и то получаю 10 000. Ну да, не такая уж большая цена. Ну, то есть, перед ними... пофиг. Ну, давай. Снова мы выиграли. Итак. Бухдыщ. -5. Дун-да-дун-дун. Так, забираем. И мне кажется... Наша первая прокачалась, он такой слабый. Или подождите-ка. Мне очень интересный вопрос. Это у нас кто редкий? Этот редкий. У нас здесь все редкие. Но есть некоторые дорогие, есть некоторые вообще недорогие. Страж крепости редкий. Стражник замка с мощной защитой и атакой. Силен против темных врагов. Ага. Так, это у нас что? Меченосец. Это у нас щитоносец. Это у нас копьеносец. Это у нас вишенка. Это у нас фея. У него удивительно. Это у нас паладин. Силен во всем. Здоровье, защита, атака. Значит, его и надо прокачивать. Волшебник.
Стреляет проникающим огненными шарами, стреляет на дальней дистанции. Атака в диапазоне. Лучший персонаж. Боец. Воин. То есть это просто воин. Название подобрали. Итак, босс. Мы даже не до 40. Офигеть. Интересно, что за босс будет там? Так, я не понял, чего сразу же выслали на меня свою орду карликов. Так, максимум, если они дойдут, они не дойдут. Я успею уже заспамнить палашника. Паладина. Вот. Сразу же, по-быстрому, чтобы не париться с ними. Прокачиваю, значит, это и это. Вот что именно это. О-хо-хо-хо-хо. Вот это да, а чё он так мало? Стоп. Мне не показалось, обычный даже больше сносит, чем большой. Он 85 сносит, да, ребят? 85. Этот 8. А почему тогда мне показал? Или мне показал, что... О, господи. Господи. Ничего не понимаю, я хочу просто уничтожить статую. Больше ничего. Ну, воин, мне кажется, это слабый персонаж. Хоть он самый последний. Потому что, хотя что говорить за чепуху. Он же дорог... вообще, да, он вообще так себе боец, потому что, во-первых, он дороже стоит, во-вторых, он самый последний, и во-третьих, его даже лучше в паладин. Вот. Трехголовый змей. Или кто это? Это Бобби Джон. Знакомьтесь. Бобби Джонская бамбульмен. Бульмин. Давай, чё вы, давай. Чел, ты чё так близко ста... Нет! Нет! Садник, прошу, помоги, садник, прошу, помоги, садник, помоги. Атакуй. Что? Он настолько сильный? Пипец, ребят. Нет, это невозможно. Это же невозможно, вы видите? Как? А как тогда играть вообще? Идите в попу. Идите в попу, идите в попу. Фух, прошу. Не буду я лучше прокачивать. 900. Пошел вон. Минус. Ну все вам пипец. Почему? Паладину меньше. Вот как воины сносят меньше. Вообще я его потому что прокачивал. Ну если я его прокачиваю, значит все равно должен великан быть сильнее всех. Пипец. В чем логика? Но все равно мы выиграли. Ля-ля-ля. Ага. Все, уже надо нажимать. Минус файл. Получено. Середина. Самое маленькое. Опять середина. Да что ж такое? Почему середина до середина? Так, ребят, я лучше посмотрю сейчас 2 рекламы, и я открою нашего бойца. Сейчас, подожди. Ну, хотя бы отпраздновать этот торжественный день. В смысле? Мне надо включить интернет. Чтобы отпраздновать наш день, значит, мы должны посмотреть все вместе. Ну, алло. Ты иди, бомб. Ну, алло, нажимайся. Не надоело? Чего ты смотришь? Мерзкая морда. Неужели? Ура! Пипец. Что за реклама?
такая классная анимация, на самом деле нет. Уже 4. Дан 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 дан. Так, здесь у него 1000 урон, здесь 600, а у паладина тоже 600. Так, у воина, значит, 2660, а у него 4480. Так, АТС 17000. Так, подождите. Золото было обязательно. Так, офигеть. Стоп. А где он? Вот он. Высылаем, значит, нафиг его. Стоп. Кого я убрал? Самого маленького я живу? Надеюсь, я самого маленького убрал. Не-не-не-не, стоять, ребят. Надо взять замок. Я так задумался, лучше я буду, по крайней мере, еды прокачивать. Потому что он очень много... Что? Это пройти. Норм, понимаю. Все, понял вас. Да, все, понял. Услышал. Тупо поверил. Не, это же легко вообще. Легкотня. Тупоголовая. Легкотня. Тупо легкотня. Ребят, это представьте, какая легкотня. Это тупо. Легкое. Что может быть не легче? Как? Интересно, насколько вы такие тупые? Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был я, Золотой Кот. Всем удачи, всем пока.